Сегодня приготовим вот такую пиццу маленькой не своеобразным образом, то есть необычным образом. Сверху заливка будет у нас нестандартная, но ну и само тесто, то есть оно универсальное, и можно этим тестом делать и пирожки, и сосиски в тесте. Ну и само собой сама пицца. То есть ее можно замораживать. И замороженный его можно месяц-два даже в морозилке держать. Потом просто разморозить и также а, приготовить там любые выпечки. А так как готовить данную пиццу? Давайте приступим. Для теста понадобится Друзья, яйцо сахар, растительное масло, теплая вода, мука, соль и майонез. Так. Для начала взбиваем яйцо. Хорошо. Потом добавляем воду, соль, сахар, масло растительное. Еще раз все хорошо перемешиваем и в конце добавляем майонез. И еще раз все хорошо перемешиваем и оставляем так минут на 5. Да. Вот такого состояния взбиваем, как молоко. И оставляем минут на 5-10 полежать. Потом продолжим дальше. Пять минут прошло, и теперь начинаем замешивать тесто. В муку уже добавлены дрожжи. И теперь потихоньку добавляем и замешиваем тесто. И вот такое тесто мягкое должно получиться. Все. Теперь тесто перекладываем в форму, смазанное растительным маслом и в теплое место на расстойку. Накрываем пленкой. На расстойку теплое место. Тесто подошло. Подходило два раза. Здесь мы посмотрим, сколько килограмм получилось из данного количества ингредиентов. Кило восемьсот. скорее всего понадобится пол килограмма 750 думаю что достаточно так. так как у меня не форма для пиццы а обычная жаровня для духовки поэтому 750 грамм а для стандартной формы для пиццы диаметр 30 сантиметров 300 грамм теста достаточно. Получается тонкая как раз для пиццы. А сейчас, чтобы было удобнее дальше работать с тестом и раскатать, просто накроем пленкой на минут 5-10. Она отлежится и будет уже удобнее с ним, комфортнее с ним работать. Просто накрываем пленкой. И таким образом оставляем на 5-10 минут. Тесто подошло. Все. Начнем работу. Немножко подпылим мукой. руками развернем саму жаровню. Жаровня нестандартная пицца. Но... Теперь разравниваем по всей поверхности. Тесто выровняли. Все. И теперь начнем с с нижнего слоя, то есть с основания. Тут у меня ну, стандартная кетчуп с майонезом на пополам. Теперь хорошо, хорошо промазываю всю нижнюю часть. Самым первым слоем пойдет лук. Ну, его не сразу распредели, а как бы немножко отмяв в руках и распределив тонким-тонким слоем. Лука не обязательно, это если кто-то не любит лука, то есть можно вот этот этап пропустить, то есть. Против лука лук не надо. Теперь соленый огурец тоже порезанный тонкими слайсами, тоже слой соленых огурцов. Так, когда огурцы ложим, надо чуть-чуть ну, прижимать, притапливать. Теперь. Следующий слой между ними будем шампиньоны резанные. Шампиньоны мы очень мелкие, как, но если будут крупнее, то еще лучше. То есть следующим пойдут слой помидоров, тоже выставляем, хаотично и притапливаем. После слоя помидоров, ну помидоров тут достаточно много, я помидорная душа от души помидоров наложил. Следующим идет у нас перец. Я тут красный, зеленый, ну, чтобы было поинтереснее. И также все распределяем. После того, как перец наклали, тоже перцовая душа, не менее чем помидорная и как бы завершающий идут у нас ну, колбаса копченая тоже тонкими слайсами тоже распределяем по всем поверхности и чуть-чуть притапливаем колбасу распределили теперь вот это все отправляем в духовку на уже разогретой 190 градусов ну, сейчас минут на 20-25. Пока без. То есть это не окончательный вариант. Сверху еще будет заливка. Пока просто, чтобы маленько подзолотились края. И верхний слой немножко пропекся. Так. Встретимся через 25 минут. Пока пицца наша в духовке погата. Ну, готовится, сделаем необычную заливку. Для начала натрем о, на крупной терке сыр, который хорошо плавится, любой. Сыр натерли, здесь у меня уже белки. И в чем здесь необычность? То есть белок забиваем хорошо, к нему добавляем сыр. И Майонез, то есть сырно-яично-майонезная заливка просто э, делается, э, что сыр не пригорает благодаря вот это, и оно получается как бы более вкуснее вот эта заливка. То есть сейчас сделаем. Все, наша заправка, обмазка готова. Теперь осталось дождаться в духовке маслины уже порезаны и еще зелень немножко порезать и все практически будет наша пицца готова 25 минут прошло теперь делаем нашу обмазку тонким слоем пытаемся Теперь разложим оливки порезанные, ну и самое последнее так, немножко порежем просто сверху укропа. Все, теперь отправляем на 5 минут больше не надо потому что уже все готово просто сверху чтобы сыр располагался и маленько ну, поджарился 5 минут на этом достаточно